Привет всем, это канал Акибай. Сегодня к нам принесли вот такой вот блок подушек безопасности на Toyota Sienna 2022 года выпуска. Требовалось в данном блоке удалить данные об аварии, краш-дату. Мы все это сделали. То есть, если не удалить эти данные, то подушки уже не сработают, ни перпатроны, ни ремни. Ничего не сработает. Машина будет видеть, что блок в неисправном состоянии. Для того, чтобы его отремонтировать, нужно снять данные об аварии с этого блока, что мы сделали. Если у вас такие же проблемы, можете обращаться в нашу компанию Акибай, мы вам поможем. Обращайтесь.